Вот это интересное что-то. Креветка рулит. Ребят, всем доброе утро. Ну что, вот и наступило время ловить на креветку. Потому что пошла моя самая любимая рыба. Самая вкусная для меня рыба, я считаю. Это рыбчик. Это рыбец. Вот. И в принципе он пошел, все говорят. И еще едем, короче говоря, сейчас мы на Комплицу. Вот. Если честно, жуткий сильный ветер, и воду с дона выдуло практически всю. Но рыбка, говорят, полавливается, как бы там ни было. Как бы она там вся и не выдулась. Вот. Так что, чё, чаечек и погнали. Так, ну я вроде бы пристал. Глубина 9 метров, блин. Передо мной еще дальше свал идет на 10 метров. Лютый ветер, лютое течение. В Дону вода, посмотрите, как упала. Просто оголилась. Блин, ну мне кажется, меня сейчас подсорвет, скорее всего. Хрен его знает. Но течение, конечно, блин, лютое. Плюс ветер. Так, ну как бы там ни было, я начну уже сразу ставиться. Потому что сорвет, значит сорвет. Так, погнали по каше, короче говоря. Я сегодня наварил рецептик один. Если, короче говоря, все нормально получится, скажу, как сделал. Так, все, я погнал. Первая пошла. Я сегодня чисто яйца. Не буду не ставить никаких фидеров, монтажей, ничего. Чисто яйца. И креветка. Опа! Клевочка была, слушайте. Вот это что-то зачетное должно быть. Прям хорошо так. Ты. Вот это точно рыбчик. А я подсак не приготовил, а это рыбчик офигенный. Охренеть, вот это рыбец. Ребят, охренеть. Блин, он в язвах, правда. Охренеть, вот это рыбец. Вот это рыбец. Что-то с ним, язвы какие-то. Ёлки-палки, блин. Одуреть. Это оно. А я опять без подсака. Блин, креветка. Ты как какие поклевки жесткие, а? Блин, ну там прям крупный, походу, рыбец. Если это вообще рыбец. Да елки-палки, он килограммовый, наверное. Ребят, я не знаю, я не видел еще такого рыбца. Слушайте, я такого рыбца еще не ловил, честное слово. Блин, он весь в язвах каких-то. Охренеть, вот это да. Вот это рыбец, елки-палки. Одуреть можно. Но он в каких-то язвах. Слушайте, напишите, что за фигня, а? Можно ли его есть? Ёб твою мать. Вот это да. Слушайте, по поводу креветки. Я не знаю, я вот беру именно королевскую креветку. Почему беру? Объясню. Потому что у нее есть вот именно такой запах креветки. Прям очень яркий. Ярко выраженный. Если брать обычную креветку, блин, она все равно не так пахнет. Вот просто даже, да, там, если возьмите, попробуйте, проверьте.
поклевка была. Что-то затихло. Вот, что-то есть. Есть. Да хорошее что-то. Так, надо аккуратно. Ух ты, блин, да большое что-то. Походу лещ опять. Только губу не оторви. Блин. Что там? А, не, рыбчик, но обмотался вокруг. Зачетный рыбец. Вот, да. Так, и я, короче говоря, узнал по поводу язв. Мне сказали, что все нормально. Ничего страшного в этом нет, короче говоря. О, хорош. А, зверюга. Блин, жирный. Ой-ой-ой. Ого. Ого, тяжело как тянется. Давай. Блин, там либо клюет, либо я зацепился. Что не пойму нифига. Попробую подсесть на всякий случай. Походу зацепился просто. Блин, ну тут хороший рыбчик. Вот он, да. Хороший рыбец. Давай, иди сюда, парень. Да блин. Ого. Блин, да что ж ты такой лютый? Ай-яй-яй. Да. Дома. Вот это он меня тут подзапутал, конечно. Сейчас мы его освободим. Блин, как же мне это нравится. А, я прям кайфую. Когда вот такая фигня происходит. Еще и вот такие огромные рыбцы ловятся. Вообще просто, блин. Это такой кайф. Сам соскочила. Это же вообще кайф. Чистенький. Моя любимая рыба. Ой, какой же ты хороший. Даже яйца не слетели. Кто там, рыбчик? Да, рыбчик. Небольшой, но зачетный все равно идет. Идет в зачет.
ребят. Ну вот так, короче говоря, сегодня. Фух. Я думаю, что это вообще неплохо. Фух. Ну чё, будем заканчивать. В принципе, рыбалку вы увидели. Неплохо отловился сегодня по рыбчику. На засолочку есть. Вот. Так что чё, как обычно, кому понравилось, лайк. Комментарии было бы неплохо вообще от вас услышать. Вот. До следующих встреч.